Всем привет! Сегодня мы готовим сахарные дрожжевые булочки на молоке. Эти булочки готовятся из так называемого жидкого дрожжевого теста. Я покажу, как приготовить это тесто и как сделать так, чтобы оно сформировалось и как с ним работать. Для теста нам понадобится 280 грамм муки, пол чайной ложки без горки соли, 50 грамм сахара, дрожжи, пакетик дрожжей у меня 5 грамм. Перемешаем сухие ингредиенты, чтобы все равномерно распределилось. Добавляем в сухие ингредиенты 150 мл теплого молока комнатной температуры, сюда же яйцо также комнатной температуры, немного сметаны, у меня в этой чашечке 40 грамм, она тоже комнатной температуры. Немного объединяем жидкие ингредиенты вилочкой и замешиваем мягкое тесто. Вилкой становится неудобно перемешивать, я отложу ее в сторону и начну вымешивать тесто руками. Тесто это получается достаточно липкое, влажное. Оно прилипает, но добавлять муку не торопитесь. Как только все ингредиенты равномерно распределились по тесту, сюда же в тесто нужно будет добавить 15 грамм размягченного сливочного масла. Это тесто получается достаточно мягкое, многие называют это тесто даже жидким и начинают добавлять на этом этапе муку. Этого делать не следует, потому что дополнительная мука забьет тесто. На этом этапе нам нужно хорошенько вбить масло в тесто до тех пор, пока оно не распределится равномерно, и вымесить тесто до полной готовности. Это можно сделать либо с помощью вилки, как я показывала ранее, либо руками это можно сделать, но проще всего это сделать с помощью такого вот миксера. У меня насадка крюк, это ручной миксер, а также, если у вас есть стационарный миксер, можно воспользоваться и им. Отбиваю я тесто сначала на низких скоростях, потом переключаюсь на средние, но больше скорость не делаю. В этом процессе главное время, а не скорость. Основная задача здесь у нас это чтобы тесто сформировалось за счет развития клейковины, а не за счет добавления муки. Я специально здесь остановила миксер, чтобы вам показать. Тесто выглядит как будто бы уже нормальное, но оно на самом деле еще не готово. Посмотрите, оно все еще липкое, плохо формируется, прилипает к чашке. И текстура у него немного такая не очень равномерная и не гладкая. Продолжаем отбивать тесто. Все время отбивания у меня занимает минут 20. Готовое тесто начинает самостоятельно собираться с дна чашки вокруг крюков и формировать такой гладкий шар. Немножко смажу руки растительным маслом, чтобы работать с тестом. Посмотрите, тесто очень мягкое, гладкое. Оно хорошо отстает от стенок чашки, оно тянется. Посмотрите, оно даже такое блестящее немного, очень похоже на размягченный пластилин. Если вы все же сомневаетесь, добили вы тесто до нужной консистенции или нет, то это очень легко проверить, растянув тесто вот таким образом, знаете, как жевательную резинку, как будто вы хотите надуть в нее пузырь. Тесто должно растянуться и стать таким тоненьким, как пленочка. Если ваше тесто не растягивается таким образом, значит его нужно еще раз домешать. Смажу чашку растительным маслом, совсем буквально капельку, укладываю тесто, накрываю его пленочкой и оставляю его на расстойку, оно будет подниматься часа полтора. Выпекать булочки я буду вот в такой форме, ее размер 20 см в диаметре, ее нужно будет промазать маслом, уложить на дно и по стенкам пергаментную бумагу. Также для украшения булочек нам понадобится 40 грамм сливочного масла. Его нужно будет порезать на маленькие такие полосочки, всего у нас будет 8 булочек, поэтому должно быть 8 полосок. Тесто у меня уже постояло, оно поднялось в 2 раза, очень хорошо поднялось, оно очень мягенькое, нежное и не прилипает к рукам. Буквально немного присыплю поверхность мукой, чтобы тесто не прилипало. Придавливаем тесто рукой, чтобы из него выпустить лишний газ, и сформируем из него округлую форму. Для этого концы подогнем к центру, вот таким образом. Перевернем. Я это делаю для того, чтобы потом нарезанные кусочки были примерно одинаковой формы, если вы не хотите их измерять на весах. Нарезаем готовое тесто, полученное тесто на 8 одинаковых кусочков. Хочу напомнить, что все ингредиенты для этого рецепта вы, как всегда, сможете найти в описании под видео. Я знаю, что многие каналы вставляют ингредиенты кто в конце видео, кто в начале видео, кто-то в описании, а кто-то вообще нигде не вставляет. И мне интересно, какая форма подачи вам более удобна. Напишите мне в комментариях, мне будет очень интересно почитать. Теперь из образовавшихся кусочков теста нам нужно сформировать булочки. Для этого каждый кусочек нужно немножко приплюснуть, сделать его плоским, потом концы все собрать к центру, края защипнуть, тесто нужно перевернуть и круговыми движениями округлить тесто и придать ему форму шара. Повторяем со всеми оставшимися кусочками. Правильная формовка теста гарантирует нам равномерный подъем каждой булочки. А значит, выпечка получится аккуратной и красивой.
Если вы печете по рецептам с моего канала, то вы можете поделиться всегда результатами, фотографиями на социальных сетях. У меня есть несколько, это Одноклассники, ВКонтакте, Facebook и даже есть Телеграм. Все ссылки на социальные сети также есть в описании к моему каналу. Выкладываем получившиеся булочки в форму, получается 7 по кругу и 1 пойдет в центр. Между булочками сохраняется где-то сантиметр расстояния. Накрываем булочки пленкой и отправляем их на расстойку. Я уже поставила духовку разогреваться на 180 градусов по Цельсию, поскольку выпекать мы будем уже в разогретой духовке. Смазываем булочки смесью из 1 яйца и 1 столовой ложки молока и делаем вот такие надрезы ножничками. Когда вы делаете надрезы, будьте очень аккуратны, чтобы не повредить текстуру булочек и чтобы они не осели. А теперь нам понадобятся кусочки масла, которые мы подготовили с вами заранее. Вот такие маленькие кусочки, аккуратно вставляем их в надрезы, которые у нас получились. Масло вставляем в отверстие буквально до момента натяжения. Как почувствуете сопротивление булочки, что слишком вы давите сильно, не надо больше давить, иначе булочка осядет. Сверху мы все это посыпаем сахаром, примерно на каждую булочку уходит около 1 столовой ложки сахара. Можно больше, можно меньше по вкусу. Выпекаем булочки 15-20 минут. У меня ушло ровно 15 минут. Посмотрите, какие они румяные и красивые получились. Долго их держать не нужно и добиваться темно-коричневого цвета тоже не нужно. Из-за того, что эти булочки не забиты были мукой, тесто было не забито мукой, выпекается это тесто очень быстро. У него большие пузыри воздуха внутри, тесто поднимается очень хорошо, воздушное, мягкое. Булочка еще горячая, сейчас попробую оторвать кусочек и показать вам. На вкус эта булочка лично мне напоминает сахарную плюшку, а по текстуре она больше напоминает кулич. Рыхлая, мягкая, не крошится, легко отрывается. За счет хорошо развитой клейковины у нее есть свойственный такой легкий привкус и текстура. Надеюсь, что вам понравился этот рецепт, и до встречи в новых видео!